Здравствуйте, с вами магазин Автозвук.ua. Сегодня мы рассмотрим одностороннюю сигнализацию от компании Sherif, модель APS45 Pro. Поставляется сигнализация в фирменной упаковке. Давайте рассмотрим комплектацию. Внутри у нас находится центральный блок управления, провода подключения, два брелка, монтажный комплект, металлическая пластина, концевик, саморезы, датчик удара с регулировкой чувствительности, также провод для подключения датчика удара, двухсторонний скотч, инструкция, основные провода подключения с предохранителями, световой индикатор, сервисная кнопка валет. И также документация, гарантийный талон, инструкция со схемами подключения. Вот такая вот комплектация данной сигнализации. При покупке на нее обязательно распространяется гарантия, дополнительные характеристики и стоимость вы сможете узнать на нашем официальном сайте автозвук.ua.